Хочу сказать о двух вещах, которые меня сегодня волнуют вообще как журналиста. Первое — это то, что сегодня журналистами называются очень разные, очень много разных людей. То есть журналист там себя считает и копирайтер, журналистом себя считает блогер, журналистом себя считает пропагандист, люди, которые пишут корпоративные тексты. Да? И в некоторой мере получается, что мы забываем на самом деле о самой главной составляющей журналистики, о том, что она все-таки, как-то не банально не звучала, журналистика должна быть гражданская, то есть мы что-то делаем во благо общества, и как бы это не пафосно не звучало, во благо вообще страны, то есть для людей мы это делаем. То есть журналисты об этом, я считаю, не должны забывать, о том, что они работают ради людей и для людей. Это одна из проблем нынешней журналистики, я считаю, которая где-то, может быть, сейчас она поверхностная. То есть поверхностные тексты, поверхностное отношение к материалам, то есть мало аналитики, это все специалисты в области журналистики отмечают. Поэтому если мы сконцентрируем внимание на этом и будем готовить хороший качественный контент, то в таком случае, в принципе, читателю будет неважно, газета, она или продавалась, или доставлялась ему бесплатно. То есть самое главное, что наполнение должно быть очень качественным. То есть в этом случае, это мое сугубо личное мнение, читателю не важно, как он получил эту газету. Это одно. И на сегодняшний день мы должны, соответственно, стараться доносить информацию в любой форме, которая нам доступна. То есть это может быть и печатное издание, или печатное издание, дополненное интернет-версией. То есть в современном мире, естественно, журналистика она должна быть гибкой в техническом плане. То есть мы должны совмещать все это. То, что на самом деле один из самых удачных опытов в Якутии, это считаю, это наш медиахолдинг Сахамедиа, который как раз-таки этим занимается. Здесь журналистам доступно все. То есть хочешь — пиши в газету, хочешь — пиши на сайт, хочешь — общайся со своими оппонентами в медиацентре. То есть вот в этом плане, если это будет правильно развиваться, то есть у нас будет очень качественная информация, контент, то я считаю, что будущее, в принципе, за республиканской прессой.